знаю. Также еще, как и в прошлый раз, я прислушал ее к девятому номеру, я с ним играю, потому что явно красный человек, которым я известен. Поэтому я, прислушиваясь к его мнению, выставляю десятый номер на голосование. Принято. Что-то где-то знает, даже если не знает, чувствует, чуть-чуть у нее есть. Десять секунд? Мне непонятен одиннадцатый тоже. Он всем хороший, он ко всем тянется. Возьмите меня, вот я вот хороший вот такой. Вот. И у вас я попрошу, чтобы его Слово игроку номер 7. Ваша минута. Ну, не знаю, насколько можно верить пятому номеру по поводу проверки 9 и 5, что они красные. Пока тяжко сказать. Ну, шрифт да, еще не вскрылся, пока ничего не известно. Но мне по-прежнему не нравится номер 11. Он все-таки ведет себя как-то нервно продолжает. Как-то его речи, это ну, все, все мне не нравится. Того я выставляю номер 11 на голосование. Уже выставляю. Вам спасибо. Слово ігроку номер 8 Доброго ранку, місто. Значить, в'яжуться хорошо ребята. Тут друг другу ну, хтось скрився, хтось понятно, що і я. Значить, 11 для мене чорний. Шрифт, товаришу шрифт, будь ласка, перевірте гравця номер 5 або номер 9 Це будуть важливі. Я поняв. Окей. Значить... Я буду голосовать, пока в 11, послухаю один, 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 что скажет. Для меня сейчас 11, один, двоечка, пятерка, девятка, не знаю, кто из них кто. Пока, спасибо. И вам спасибо. Слово игроку номер девять. Доброе утро, город, я вас не ну. знаю. Спокойно. <свистит> Предупреждение игроку номер 10. <свистит> э, значит, смотрите, ребят, только что маяк увидела одиннадцатого го не знаю, что это было. А, что это было вот такое знак? А, ну да, конечно. А, понятно. А, значит, смотрите, какая ситуация. 7, 8, 9, красные игроки, пятерка, красный игрок, десяточка черная, голосую десяточку, красный город. А, двойка, тройка, тройка подозрительно мне. Троечка, да, троечка. Вы очень хорошо подмазывали под семерку, восьмерку, девятку. Кайфово. Кстати, с красными игроками. Стоит играть. А, да, да, тыкай пальцем. <связи> а, единичка, единичка серая на меня пока не дала эти. Тебе... Кстати, одиннадцать, если бы ты не вот этот маяк, я бы считала, что ты красный. Но этот маяк был как-то жестко затормозил ты с этим маяком до того, как я про. Ну, увидела это все. Не знаю, я буду присматриваться. Давайте к вот вашему И у вас время. Вам спасибо. Школа игрок номер десять. Доброе утро, город. Я вас тогда игрока номер девять на голосование. А, Принято. Все слова да. были не аргументированы, начиная от предыдущего круга. Где я и, а. да. и мне не понравилась вас номер 5 и 9. Угу. А, с самого начала, ну, 11 для меня угу. играют по черному. Угу. А, но ну, я буду вас отбрать его угу. номер 9. Спасибо. Вам спасибо. Мир, слухай дуже уважно. По-перше, що сказав гравець номер 5 Він сказав, що я знаю, що є провірені гравці, два гравці. Він навзвав двох гравців і сказав, що він красний. Но він не шеріф. Було дві провірки, не може бути трьох провірок красних. Угу. Мирний город. розумієте? Угу. Я шериф настоящий. Угу. Номер гравець гравець номер 5 чорний. Я виставляю гравця номер 5 чорний. Зараз мирні. Всі голосуємо гравця номер 5 ви виставляєте mm. його на голосування чи чорним? Я виставляю гравця номер 5 на голосування. Mm. Номер 3 красно. Mm. Деся... Десяточка. Mm. Що? Mm. Mm. 10 секунд! Що? 10? Ви, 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 я не понимаю. Mm -hmm. И у вас время. Спасибо mm -hmm. вам. Слово игроку номер один. Я не знаю, как игрок номер пять. Я, ну, он, походу, сказал, что уже шерифом. Как бы, не знаю. Игрок номер... Я буду говорить игрок номер десять, а игрок номер восемь. Ты хочешь услышать меня, но ты не слышал, соответственно, пятого игрока, который говорил, mm -hmm. что проверенный девятый игрок красный. А ты говоришь, дать его на привыкку еще раз. Что-то ты тут мне по сомнению. Его не слышать. Я буду против десятки. Спасибо. И вам спасибо. И заключить слово игроку номер два. Здравствуйте, вы. Если верьте игроку номер пять, то есть красный пятый и девятый. Правильно І И еще седьмой. Нет, не седьмой. 8? 8? 9. 9. 9. 9. 9. 9. 9. 9. время было обращение к физике или не после Конечно, да. а, так у нас на голосовании mm. выставлено уже столько. Так, 11 10 9 и 5 вот в такой последовательности мы голосуем кто считает что мафия игрок номер 11 прекратили жестикуляцию 1 2 хорошо кто считает что мафия игрок номер 10 Это большинство. Игрок номер 10, ваша последняя минута. Игрок номер 5, мафия, выгоняйте его в первую очередь, потом выгоняйте игрока номер 9. Uh -huh. Они черные игроки. Uh -huh. Uh -huh. То есть, смотрите, их рассуждения. Ваня первых сразу, с самого начала говорил, как играть в игру, он не говорил, что красный, кто черный вообще, ну, никому не давал цвет. Девятый тоже следующего выгоняете. А кто третий был? Переверните, пожалуйста, его. Спасибо вам за речь. Всего доброго. Отдыхайте. Город засыпает. Город спит, не спит. Спасибо за помощь. Номер один. домов. не нужен нож. Три. Четыре. Пять. шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать <смешно> я их что <всего не смешно> <выходит, смешно> в этом Для мафии она промахнулась радуете радуете радует. угу. так этот круг у нас начинает игрок номер пять ваша минута не послушали одиннадцатый номер не выстрелили туда куда нам бывает ты мотивировал всем что я скрылся шерифом потому что проверил троих кого кто третий я какие номера называл? ты уже не помнишь да? Я назвал две проверки. Uh -huh. Это пятый и девятый. Кто третий? Кого я третьим назвал? Пятый и девятый. Две проверки. Сейчас была третья проверка. И третья проверка показала нам восьмерочку. Мирный. Вот теперь. Значит, ты уже спалился на речах. Сейчас я выставляю одиннадцатый номер на голосование. И все, кто красный и верит мне, голосуем за одиннадцатый. Дальше буду проверять, скорее всего, тройку. Спасибо. Спасибо вам. Слово игроку номер семь. Ну, вопрос до пятого номера. Ты шериф, ты просто знаешь, кто шериф. Ясно, ладно. Так. Так. Ну, в принципе, я так играю с третьим восьмым номером. Номер одиннадцатый. Не знаю. Вопрос на мафию, но что-то такое люди пытаются сказать. Тяжко понять. Ну, пока, наверное, я не знаю. там дальше побачу. Дякую. Вам дякую. Дивись на донька. Слава игрока номер восемь. Можешь Он сказал, что я буду проверять. <пишись> я я Значит, какая будет третья проверка? Ше. Пятый, девятый, ше. П'ятий шовів. ти не можеш бути довіркою. Mm -hmm. <плес> Поки не хочеш. Поняв? Хорошо, нормально. Е -е... Ну, я голосую в 11, тому що я вважаю. Одинадцять двойка для мене зараз, ну якби двойка була чорна, 11 для мене зараз чорна, так як була. Mm. Mm. Що, п'ятий? Спасибо. Спасибо по поражению. А Ваша минута. Не, ну вы, ребята, так тупите, что это просто капец. Человек называет свою проверку, ну, наверное, он неспроста называет себя проверкой. Шевелим этими извилинами, которые непрямые должны быть. Это, может быть, какой-то черный игрок попался, нет? Мафия из проверок, не? Тоже шевелим мозгами. Я буду голосовать в одиннадцатый номер и считаю, что следующий номер у нас остается одна мафия, и это игрок номер три. Поэтому я еще выставлю на голосование игрока номер три. Ну так, чтобы понервничал. Вот, лишний раз. А так, то, ребят, ну думаем. Игрок номер десять тоже. Ну такое сказал, ну капец. Ну как, как это пятый и девять? Это, это говорит шериф, шериф, не шериф. пятый, э, девятый, проверяем пятый, девятый. Ну ты что, чуть-чуть думаешь? Не, ну летаешь где-то, летаешь. Десять. Все, Я все справую. Зараз просто. — Вам спасибо. Ігрок <сіпо> номер один. Ваша минута. Дв'яточка, я вас перевірю. красний. Дивіться, якщо він шеріф, нащо шеріфу, шеріф виставив десятку на голосування. Він не перевіряв десятку, він не знав, що вона ще. Нащо йому виставляти десятку на голосування? Угу. Нащо? Дев'яточка, я вас перевірю, красна. Зараз голосуємо всі в п'ятерочку. Чого в Бо Ну mm -hmm. я його провірив. Mm -hmm. Хто ще красні? Чого я mm -hmm. Я виставляю на голосування? Oh -oh. Oh. Я провірив дев'яточку і троєчку. Два красних п'ятерочка чорний. Зараз всі голосують в п'ятерку. Mm -hmm. Вам <laughs> Минута игрока номер один. Доброе Я ничего не понял. Игрок номер пять на том, он скрылся уже шерифом. Ты сейчас скрылся шерифом? Mm. Ну ты сказал, что я проверил. Ты не веришь, что мне там прям мои кровали. Проверил кто, девятка и восьмерка красный. А по его девятка и... кто я уже был? И тройка красных. <рик> <рик> я просто оду... Можі... ступлю, але я сейчас э, хочу сказать, что я думаю. На <рик> том кругу, когда ти провів, що ти вижу, что ты красний. Як? Получилось так, що ти... баланс делаешь? Кого вас один Выставляешь одиннадцать? Выгонять? А, два шерифаня. Я назад. Выставляй номер 5. Один раз. Вторая Мы У вас время. Спасибо вам. Новая игра номер два. Пожалуйста, чуть тише. тише. Здравствуйте. У нас тут так много шерифов. Все так правдоподобно машут руками. Пытаются что-то доказать. Но давайте попробуем одиннадцать. Спасибо. Вам спасибо. А. И отвечает круг слов. игрок номер три. Ваша минута. Игрок номер одиннадцать. Все игрой для вас было черной. Я попросила проверить игрока номер пять. Вы сказали, это бессмысленно. Зачем его проверять? Но тем не менее, вы взяли меня, послушали и проверили. Поэтому вам я не доверяю. Игрок и номер пять. У вас у меня тоже есть сомнения, но игроку номер один я больше Мы не доверяю. Игрок номер девять. Несмотря на то, что для вас есть черный игрок, для меня вы красный. Ну почему потом объясню, долго объяснять. Игрок номер 8. Для меня вот тоже красный. Игрок номер 7 тоже красный. С этими игроками я играю. Сейчас я голосую против номер, игрока номер 11. Следующий круг я слушаю игрока номер 5 и убираем игрока номер 5. Спасибо. Сейчас сделаем стол вам и вам спасибо. И по 30 вам предупреждение. Так. Угу на голосование было выставлено три игрока 11 3 и 5 делаем и по 4 предупреждение еще одну кто считает что мафия игрок номер 11 это большинство игрок номер 11 говорите Коли мафія уходить большинством голосов. Я в тебе провірений, так? Да? Чорний. Скажіть, коли мафія уходить большинством голосов? Ніколи. Так уходять мирні. Ладно, є зараз. Двоє. Коротше, зараз по-любому уходить п'ятерочка. По-любому. Якщо не уйде п'ятерочка, ігра зливається. Тобто... Або зараз мафия одна, або две. Думайте, всем? Вам спасибо. Еще один момент. Игроки, вы когда говорите речь, вы не на меня смотрите. Я знаю вашу роль. Посмотрите, других убеждайте. Да, у вас есть такая трючка. Город спим. Спит город. Не спит только коварная мафия, которая проходит мимо игроков номер один. но не весь. У вас есть труп. Да, ваша любимое. Доброе утро, город. Я был шериф. И восьмой номер, я тебе потом выпишу этих, как их называются, где трое точки ставятся. Да. Проверки. 7, 8, 9. Красный. Дальше проверка только что была тройка. И я удивлен красной. Угу. Все, чем могу вам помочь. <плак> спасибо. Вам спасибо. Этот круг у нас начинает игрок номер семь. Полминута. Экшузеры это шерифы, у нас их минимум четверо красных игроков. Значить, не важно, чи номер один, чи номер два мафія. Виносимо їх по очереди і все одно бороти ігри. Mm -hmm. Предлагаю для початку на голосування No2. Е, я ставлю на голосування No2. Дякую. Вам дякуємо. Ігрок No8. Я виставляю на голосування граця No1. Прийнято. У нас зараз є 6 чоловік. А якщо двох піднімаємо, обох виганяємо, якщо ділимо пополам в стол? Не в нас? Ну, у нас, mm -hmm. ну, нас немає жого mm -hmm. правила. Mm -hmm. Було б зразу підняли будиничку і двоєчку, mm -hmm. поділили пополам і все було б хорошо. Можна mm піднімати. -hmm. Ну, значить, голосуємо поки в одиничку, так? Да? Гравець номер 9 mm -hmm. Для мене гравець номер 2 більш Ну, в принципі, одиничка тоже може бути. Дякую. Вам дякуємо. игрока номер 9. Вот теперь я наконец-то могу сказать, что девяточка, ой, пятерочка, наш уходящий шериф. Почему он не назвал семерку проверка? Потому что он просто пытался вам навекнуть, что как бы семерочка ему вскрывалась. Вот почему он не назвал эту проверочку. Он типа хотел, чтобы семерка проверила пятерку, девятку. Ну, то есть, если логично думать, оно так все завязывает. Почему я считаю, что надо голосовать сначала в единичку? Ну, во-первых, потому что двоечка успокоилась сначала как-то ей. Во-первых, почему единичка? Он единственный, кто не голосовал за одиннадцатый номер. То есть э, логично мы так э, проголосуем. Если вдруг что, ну ничего страшного, у нас есть двоечка еще, в принципе. Хотя, не, честно, я бы выносить сейчас Ваню, это было, конечно, угу. тоже не... Тоже смысла, в принципе, у -у -у. Ну, что это решало? В общем, что-то ничего и не решало. Ладно, два человека, все остальные проверены. Я буду голосовать единичку. Спасибо. Вам спасибо слово игрока номер 11. Объясняю, почему один. Объясняю, почему я голосовал в 11, -то? потому что ну, смысл голосовать, ставить руку, если большинство слонов не Вот почему я не голосовал. А что касается, почему он не скрыл 5 и 7, не хотел выдавать. Ну как бы он для меня, если бы он бы, ну он не вскрыл вторую проверку свою. он себя окраснил, окраснил девятого, а, а еще же проверка должна была быть. То есть он себя этим как, как бы зачернил. Но я ему как бы не сильно доверял. Ну, я ему верю, что он шрифт Двоечка. У меня классно. Двоечка для меня, значит, что. Если все проверки классные, я, я не проверил значит, двойка для меня классная или черная. Был завтра тут бой. Давай этом месте? Да. Спасибо. Вам спасибо. Угу. И минута игрока номер два. Хочу спросить, при этом вот количество человек у нас, по сути, должно быть две марки? Может быть две, а -а -а. может быть три, может быть а -а -а. одна. Это зависит а -а -а. от того. То есть может быть одна марка, да? Может быть одна машина. я, я красный. Если комиссар всех проверил, и все красные, я красный, значит 100%. Предупреждение <существует> за 100%. <существует> 100 Беда. Или вы молчите, у вас есть предупреждение. Игрок номер три, ваша минута а игрок номер один мафия, игрок номер два задает вопросы по поводу того, сколько мафий. Если бы она была мафия, наверное, она этот вопрос не задавала. Ну, я не думаю, что она так на публике. Она второй раз всего лишь играет. Вряд ли, что она так задавала вопрос. Игрок номер семь. Объясню вам по поводу пятого игрока. Вы спрашивали. Пятый игрок не мог сказать «я шериф», потому что его сразу застрелят, если он скажет «я шериф». Поэтому он навел подозрение, как будто бы вы шериф. Ну, если вас убьют, ничего страшного. Он уже не будет спасибо и вам спасибо а у нас выставлены две кандидатуры Мафию игроки номер два и один кто считает что мафия является игрок номер два один человек все остальные голоса отходят игроку номер один ваша минута Подсчитаем. ну ребят вы выбрали своего Как красный Сейчас двоечка. Сейчас двоечка по любому кого-то убивает, так понял? Ну, да, но тут все равно. Спасибо. И вам Помним спасибо. Текло. И город выиграл. Поздравляю. Город. <плазум> <плазум> так, мафии игры. Игроки номер один. 10 Дон, игрок номер один. Если 1, мы быстро 4, выскажемся. Номер пять. А говорил, а что говорила, она за что стали ходила. Ребят, если а мы не сейчас не быстро выскажемся, не быстро скажем, мы еще успеем не не одну игру сыграть. Давай. Поэтому давайте быстренько. Так, давайте так, по 30 секунд. Давай. А мне минута. Давай. Почему ты показывал пятого, да, стреляй? Я на него знал, я на мог... Ну ты мне показывал, ты пятого ставил. А почему? Я стрелял тоже пятого. Почему он не убили? О, он стрелял второго, ты снял пятого. Да, он другого. Он съезжал. А ты же не зачем ты снял мои пятого Это было до того, как я вскрылся еще. Так, ребята, это потом обсуждать. Он мне показывал такой. Ну, лучше выставляешь? Нужно... Нет. Нет? Десятых. Все, дальше. Второй игрок, ваш, ваши 30 секунд. Спасибо. Я до последнего момента сомневалась, что вы там все красные. Не знаю. Норка, когда вот была вот эта вот фигня с 11 и 5, то ну, как-то так подпрыгивал, потом неправдоподобно. <съем> На тебя я не думаю. Спасибо. Вам спасибо. Игрок номер три. Ваше впечатление от игры? Игрок номер три. Почему для меня вы стали сразу красным? Я говорю, что вы для меня красным. Ты говоришь, не, мы тебя в свою команду не берем. Если бы ты была мафией, тебе нелогично так делать. Поэтому для меня ты автоматически стала красным. Поэтому с вами я играла. Ваня, ну, немножко сомневалась. Uh -huh. Ну, тоже как-то. Ну, игрок номер один из просто uh -huh. был более черный. Всю игру uh -huh. ты мне говоришь, ты черный, ты черный, но тем не менее ты меня слушаешь. Делаешь проверки, которые я прошу, проверяешь меня. Смысл так делать? Значит, ты, ну, понятно, что ты черный. Все, спасибо. Вам спасибо. 30 секунд игроку номер 4. Спасибо. Вам спасибо. Игрок номер пять. Доброе утро, город. Я был шерифом. Дальше. Первая моя проверка девятка. Вторая проверка по просьбе девятого номера была седьмой. Когда меня спрашивают, уже и подозрение на меня какое-то, я не могу назвать три проверки. Хоть ты и вскрыл, меня ловил за потому что я троек, я называл только два номера. Uh -huh. Это твоя, uh -huh. твой косяк. Я не могу сказать семерка проверка, поэтому говорю, uh -huh. потому, что проверка пятый и девятый. Следующий номер я объявляю, что семерка была, получается, проверена. И ты знаешь, что я тебя проверял, ты красный, ты уточняешь, шериф или я. Щоб я ти сказав. І мені просто шеріф скрився. Mm. Щоб Спасибо я точно сказав слово. Ігрок номер 6 ваші 30 секунди. Мені дуже сподобалось, як я і казав, дуже жестикулював. Зразу mm -hmm. показав, що ти може. Дякую. Вам дякуємо, ігрок номер 7 Ну, по поводу того, що ти мене провірив, я сьогодні не знав. Ти назвав тільки п'ятий і 9 номер. Про сьомий я не чув, я не знав. Mm -hmm. Того через то я тебе спитав для того, щоб знати, чи ти Шеріф, чи просто хтось тобі вскрився, щоб знати, ну, як з тобою грати. Аккуратність для цього. Одиннадцятий номер, в принципі, зразу угу. спалився там. Ну, чого ж ви тоді такі всі умні не вигнали його зразу? Ну, я... Ви такі, мені так подобається, всі такі умні після цього, як зіграли. Всі такі, іменно... Дякуємо вам, дякуємо вам, ігрок номер 8. Доброго ранку місце, значить... Чого, чого, е... Сигаш, що, чого... Лена, чого це? тому що, ну, як би... Е... Почалася в'язатися команда, ти 11 і Ваня. Я думаю, я бачив чудово, як ти граєш. Бо, ну якби добре перемаковувалися, там усе все вже публіку повели. Тому я просив, якщо не, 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 не хтось із вас, то провірити, тебе або его. Поняла? После названия проверок, я говорю, я проверил, пятый, я проверил, девятый, да, девятый да, говоришь, Нет, Нет, он Я раньше тебе игрок. Он до, до, до тебя да, сказал да, о том, что проверки да, пятый, девятый, ты говоришь, проверьте кого-то, ну это глупо. У тебя один, один, человек, ну подумай логически, там, там сидит девушка, ты видишь, что какие-то здесь маяки, подумай логически, значит, он кого-то проверил и на кого-то спихнул свое шерифство. Это было логично, я мне это было очень логично. Одиннадцатый вскрыл слышно шрифт, там уже однозначно было mm -hmm. понятно, что он да еще и маяки. Просто мне показалось, что он маяковал тебя. Он, mm -hmm. оказывается, смотрел на тебя, а маяковал номер один. Mm -hmm. не, мне спасибо. Я не mm -hmm. Спасибо mm -hmm. вам, гроб номер 10. Ваши Ребята, если вы потеряли часы, интересно, что mm -hmm. бы вы думали? Каждый, знаете, чтобы зацепиться, там она думает о часах, о часах и часах. Я, я, я прошу прощения, но если вы потеряли часы, и вы думаете о том, как их найти, то лучше, я не думаю, я лучше, искала, лучше искала. не садиться играть. Да. Ну. Нет, я, я обнаружила, что я потеряла часы, когда я а. уже играла. А во-вторых, у ну, меня мафия выгнала. Благодаря Сереге меня выгнали, потому что голосов хватало, чтобы выгнать номер пять, и ну, как раз оставалось людей, чтобы выгодно. А, і це просто магія ігра, не зіграна в цей раз. І надвох ганяти його. Угу. Вам спасибо, ігрок номер 11, ваше <жас> впечатление. Отсідила <ці гум> на виход це це, це, це називається не зіграно. Не зіграно, бо Тому я між майкнув, між. що 5-го я на нього перед цим знав, бо ж по-любому знали, що я так, вже вирішив його тільки що ми вбили. Того, ну я вже би стріляв в друга. Так, наочіграт, мой лучший ход. Хучий ход не зіграв. Не, набал прямой ковадієць. Я вже потім. Ребята, лучший игрок. Кто это ну, я, я, да. я за пятого, просто никто не выставил. <пирает> ну, я играю с номер 12, такие же нема слова. Выставь, будь ласка, номер 5 на наикрасшего гравца. номер 12, ваши 30 секунд. Говорите. Ну, я выставлю, люди хотят. Я не вважаю, что он как-то мне гениально играл. Но люди, если хотят, то на то. Еще раз. Я выставляю игрока 5. Еще раз. Ще раз, народ, мені подобається ця штука, коли в перших дві ігри три ви тільки все критикуєте, а самі робите точно так само, як про людей, які його критикуєте, а в кінці ви такі всі... Ну, вже там ясно, там вже було дітям ясно. В кінці всі все, все знають. Так, да, тому який смисл лишній раз все себе вы... казати, які ви умні. Просто все. Спасибо всім. Ви сказали, його, хто вважає, що номер був п'явшим раком ігри? Просто не дали Закращу. Лучший. Ваня лучший. Кто считает? Моя папа так не считает. Все, большинство есть? Есть. Раз, два, три, четыре, пять, три, пять, шесть. Три ковтя было. Четыре. Нема большинства. Ваня, ты за себя голосуешь? <реклама> Половина нет. Ваня за себя голосует? Семь. Пять. Есть. Семь, все нормально. Шесть. Пять. Взвание шесть. Нет, было шесть. Бы и было шесть.